Здравствуйте, она не должна работать. Ваша станция как это? Нарушение правил эксплуатации. Это не гарантируется. Ну как? Ну, какому правилу? Ну, как не положено. Я вам предлагаю два варианта есть. Я налаживаю двигатель, вы меня забираете. Если все хорошо, то там 1000. До 1000.
Баная, да? Банан тоже. Ну что больше, чем? Меня не заводит туда звук. Понятно. Какой-то парень, не объясняй. Я там воткнула, да, тоже? Ага, да.
Бассейн у них є? Красиво. Здесь вот